Всем привет, ребята! На данный момент с вами Докстер. Мы будем проходить Метель, новую главу Юджин. Но она не новая, просто мы сейчас будем ее проходить. Так, я уже заспавнился, я сразу нашел рыбку. Шкафчик заперт. Сейчас буду обыскивать эти полочки. Деревяшки. Ручки нет. Тут есть. Я нашел еще одну рыбку. Тут их нету. Я нашел ржавый нож. Моя нога! Я забрал рыбку. Думаю, на рыбки больше не собирать. Я снова заспавнился. Блин, зачем я кричал? О, я уже нашел отмычку. В деревяшках ничего особо нету. Все, я открыл эту дверь. Сразу иду туда. И я нашел ключики. Я сразу открываю этот шкафчик, и я нашел ключ от той двери. Той. И вот теперь жду. Так, я уже вышел с клетки, иду сразу открывать эту дверь. Так, тут ничего. И я тут нашел рыбку и ржавый нож. Пон. Иду туда. Хочу сразу открыть. О, тут ключ-ручка. Наконец-то я открыл эту дверь, и я иду сюда. Чтобы взять вот так, и все. Нужно пробираться сюда. Так, заберу-ка я стул. Поставлю сюда и заберу лампочку. Я уже сюда пробрался, и вот поставил фонарик. Вот, нашел кто-то гаечный ключ. Теперь я хочу спуститься обратно. Тут лежит ключ от этой двери. Я нашел рыбку. Нет, не буду есть колбасу. Отсутствует ручка, значит. Я включу здесь свет, пойду туда. Девять, 946. Я нашел смазку. Хочу сразу тут выключить свет. И вот эту штуку взять. Я нашел кусачки. Хочу взять швабру. Точнее, это метла даже. Эй, а как убирать? Все, наконец-то. Блин, я не мог поставить швабру. Вонючка. Все. Я сразу хочу взять такой топорчик, пойти туда. Сломать нафиг эту дверь. Я нашел ручку. Все, мне в принципе больше ничего не нужно, я пошел. Я уже выбрался и сейчас иду делать вот такие вот делишки. Вот так вот надо сделать, и тогда откроется вот эта штука. У меня тут штопор. Вот здесь нужен. Металлическая рукоятка.
Я сейчас выдвигаюсь наверх. И я иду ломать вазу. Тут надо смотреть, где она. А вот там вот. Сразу выдвигаюсь сюда. Так, я поставлю эту штуку сюда. Вот так вот. Вот так вот. И вот так вот. О, ключик. И на всякий вот так вот. И иду туда. Так, этот ключ вот чемоданчика. Ага, думаю, что я наступлю на этот капкан. Отличное место, чтобы спрятаться. Так, теперь нужно как-нибудь пошуметь. Моя нога! То есть я готов вообще? Вроде как да. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Это да. Решил поиграть в прятки? Давай. Все, let's go, короче. Закрываем его. Все, let's go, валим. Это просто пройдено. Изи катка! Сейчас я буду проходить на секретный концовочек. Окей? Let's go. Я уже не адекватный. Я нашел отмычку. Сразу буду открывать эту дверь. Что может сразу проверить? Конечно же, на ту штуку. Иначе... Все. Мерзавый нож у меня. Чуть на капкан не наступил. Я нашел ключ от той двери. Даже неплохо. Ну, погоди-ка. Нет, неправильно. Значит, я пойду открывать вот эту дверь. А, это другой двери. Я уже забыл. Тут, нет, тут есть вот эта штука. Нет, она не нужна мне. Так, вот эту штуку нашел. Тут больше ничего нет. Я возвращаюсь обратно в свою клеточку. Клеточку. Все, вылазим сразу из клетки, идем вот эту штуку, открываем и выключаем звонок и открываем эту дверь. Просто вот так вот забегаем. Нет, берем стол. Это, кстати, спидран. Быстро ставим его сюда, поворачиваемся, берем лампочку и убегаем туда обратно. Вот мы убежали, лампочку достали. Я ее поставил, а теперь свет включаю. Сразу иду сюда. Пусто. Вот черт. Боже, фучел. А, я на секретную концовку же прохожу. Значит, можно пойти вот сюда. Нет, вот сюда. Вот я нашел отверточку. Открываю эту штуку. Включаю генератор. И выключаю свет, можно так сказать. И иду связывать вот этот. Кстати, я еще могу получить эту штуку. Да я не получил. Так, мне нужно найти срочно новый предмет. Где они еще могут лежать, эти каканьки?
Ладно, еще раз пойду на чердак. Подожди, я не могу найти его предмет. Где он может быть лежать? Где он может быть? А, вот же он. Я его не заметил тут, блин. Я думаю, просто это картинка такая. Да, оказывается, это ключ, блин. Такс. Что можно тут сделать? Колбасу съедать, думаю, не нужно. Можно вот это обыскать. Тут, в принципе, ничего тоже. А, кстати, можно посмотреть коды. Посмотрим, какой код. 281. Так, я открыл, тут я нашел деревянная рукоятка. Пойду тут. Быстрей. Нашел ключ от двери. Все, выключаю свет и бегу. Топор еще у меня. Сразу хочу пока открыть вот этот шкафчик. О, у меня тут кусачки. Так, все, я иду сразу. Буду делать вот так вот. Так, сразу убираю. Вот так вот. Сразу забираю, могу вот эту штучку забрать. Все, быстрее валим, боже. Че я такой медленный тут? Ну, блин, я походу не успею, мне кажется. А нет, я успел. Подожди, а я ящички-то забыл закрыть. Он идет туда. Моя хатка, она вон там вот. А его хатка вот тут должна быть. Это ключ оттуда. Поэтому я и гась туда. Так, магнит. А, кстати, нужно же сломать топором фазу. Сейчас я так и буду делать. Штопор. Все, я забегаю в свою клетку. И погнали! Погнали! Все, свалил, можем свалить тоже. Нужно пойти сюда и включить тут свет и let's go ведь. Так. Я нашел металлическая рукоятка. Нашел металлическую рукоятку, короче. Сейчас пойду ее приделывать. Так, давай. И что ты мне принесешь? Гаечный ключ. Все, я нашел смазку тогда, получается. Так, о, тут веревку, все, можно проходить, читай. Можно пошуметь. Моя нога! Все, валим. Согласен. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Решил поиграть в прятки! Давай.
Блин, собака, да я выберусь. Наконец-то. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай. Ты можешь не выбраться. Давай, вылази, тетя. Бежим скорее! Ой, нашел вот это. Так, рычаг. Тетя, тебя Белл зовут? Все, давай, let's go. Тетя, залази. Белла, залази. Все, давай, Белла, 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 Белла. Ах ты, бабосик. Бабосик. Все, давай, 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 сваливай, сваливай. Ну же, ну. А, все, можно так вылазить. Смотри, какая быстрая. Все. Я прошел! Ну все, я прошел эти две концовки в главе Юджин. Одна секретная, другая обычная. Ну, на этом так-то можно заканчивать видео. И скоро выйдет прохождение главы Адель. Кстати, всех поздравляю со школой. Ну, хотя я сам хожу в школу, но! Я все равно буду снимать видео. Короче, всем давайте. Бай-бай!